І вітання в ефірі Діалоги. Сьогодні гостем нашої студії є голова Антонівської селищної ради Ігор Семенчев. Ігор Ігоріче, я вітаю вас. Добрий день. Антонівку досить часто називають елітним передмістям Херсона. Не секрет, що досягнути цього вдалося саме завдяки вам та вашій роботі. Але останній рік ви не працювали головою Антонівської селищної ради. І ось вже після виборів, з якими труднощами, можливо, ви зіткнулися? Чи побачили якісь зрушення або ж недоліки? На самом деле Антоновка действительно считается элитным поселком, потому что это пригород города Херсона. Этот поселок расположен вдоль нашей реки Днепр. Это, опять же, совершенно другая экология, совершенно другой воздух по сравнению с, там, с тем же спальным районом города Херсона или другим районом, где очень большое скопление машин. И действительно условия для жизни комфортные. Мы смогли в свое время полностью газифицировать поселок на 100%. Сегодня продолжаются дальше работы по восстановлению наружного освещения. И я могу сказать, что по порядка 70% улиц у нас уже освещено, что немало значит, потому что все-таки территория поселка большая, насчитывает порядка 4200 гектар земли. И общего количества населения почти 14 тысяч людей, которые проживают у нас на территории. Хочу сказать, что в принципе с большими трудностями мы не столкнулись. Мы столкнулись с новым депутатским корпусом, мы проводили много комиссий, в частности бюджетные комиссии, объясняли и рассказывали нашим вновь избранным новым депутатам о том, что мы делаем, для чего мы делаем. Я хочу сказать, что сегодня есть полное понимание у депутатского корпуса наших общих проблем, которые нас сегодня, собственно, в своей работе и связывают. И при рассмотрении того или иного вопроса были учтены и пожелания депутатов, так как они являются представителями от общественности, от людей, которые за них голосовали с того или иного округа, с того или иного квартала. И в таком, скажем так, рабочем формате мы смогли обсудить все вопросы, которых было очень много при формировании бюджета на 2016 год. Ну, а стосовно этого главного документа бюджета, чьи ли какие-то вопросы, которые нужно решать в первую очередь? Хочу отметить, что в бюджете на 2016 год мы смогли предусмотреть программу и увеличить финансирование программы социальной помощи и социальной защиты до миллиона гривен. Угу. По сравнению и для понимания, на 2015 год эта программа составляла всего лишь 300 тысяч гривен. То есть мы сегодня ее увеличили, я считаю, что почти в три и раза, для того, чтобы помогать людям. Почему мы это сделали? Сегодня каждый из нас видит... Сколько стоят медикаменты в аптеке, когда человеку надо делать операцию или когда человеку надо поправлять свое здоровье, лечиться? Каждый из нас прекрасно сегодня считает стоимость газа. Мы смотрим на наши газовые счетчики, сколько они накрутили и считаем, сколько мы денег должны заплатить. И, как правило, есть такие случаи, что вся пенсия у людей уходит на оплату коммуналки, на газ непосредственно, на электроэнергию. Поэтому эта программа предусматривает финансовую помощь людям, которые живут у нас на территории, как на лечение, как на операцию, как на бытовые ситуации, связанные с улучшением материального состояния. У нас очень много семей, которые сегодня нуждаются в финансовой помощи. Это и многодетные семьи, это семьи, в которых есть ребенок инвалид, это есть одинокие наши мамы, которые воспитывают двух, трех и больше детей. Я думаю, что эта финансовая помощь даст возможность людям хотя бы чуть-чуть в период зимний, в период отопительного сезона восстановить свое материальное... Состояние. Дякую вам за відповідь. Я знаю, що ви велику увагу приділяєте ще й дітям, пенсіонерам, ветеранам. Це навіть така певна традиція перед кожним святом – вітати їх або ж влаштовувати якісь концерти. Чи продовжиться ця традиція і сьогодні? Традиції, як правило, це річ хороша. І все, що ми раніше змогли зробити і заложили фундамент цих свят, цих мероприятий, ми однозначно будемо продовжувати в майбутньому. Але сьогодні ми маємо з вами розуміти, що проблем у нас дуже багато. и тот размах который был раньше я думаю что он будет меньше почему потому что все таки я считаю необходимо решить больше проблем с теми же дорогами которые у нас находятся на территории антонского поселкового совета но тем не менее праздники никто не отменял праздники должны быть я хочу отметить что праздники не финансируются из бюджета поселкового ага. совета это сугубо помощь тех предпринимателей которые работают на нашей территории которые также живут В жизнью Антоновского поселкового совета і нам таким образом допомагають. До речі, ви сказали про дороги, як ситуація з дорожнім покриттям саме в Антонівській селищній раді. От, наскільки нам відомо, на деяких вулицях раніше був жах, і будь ласка, от переглянемо фотографії вулиці Комарова, що там було і що зробили. На самом деле ми видим, що после того, когда Зима проходит, наступает весна, снег тает, э, вода по улицам нашим идет, с учетом того, что снег тает, и, конечно, за счет э, рельефа Антоновки есть возвышенности, есть средние, как бы полосы, есть низменность. Вода имеет свойство течь, уходить в реку. Конечно, она, когда стекает в реку, она вымывает. Как и асфальтное покрытие, так и грунтовое покрытие. И поэтому сегодня начаты работы по восстановлению грунтового покрытия. Мы должны сегодня хотя бы максимально, то есть на данном этапе, используя строительный мусор, строительные отходы, засыпать эти ямы и сверху восстановить их щебнем или будем смотреть, может, известковым щебнем. Мы будем просыпать наши дороги данным видом покрытия. Перспективе. Я ага. думаю, что посмотрим, как это будет лежать на дороге, насколько ее хватит надолго. То есть будем постепенно так, таким образом восстанавливать наши дороги на территории Антонского посел поселка. А это компетенция самой рады? Э, с учетом э, децентрализации, которая у нас сегодня происходит, э, полномочия поселковому совету дополнительно переданы, если раньше мы не могли финансировать ага. ни одного участка как асфальтного покрытия, так и межпроселочных дорог, потому что это была прелегатива города, так как дороги находятся на управлении дорог Херсонского городского совета, то с учетом изменений в законодательстве у нас появилась возможность это делать. И на сегодняшний день нами уже просчитано и подрядчиком отработано порядка 2350 квадратных метров асфальтного покрытия, которое мы будем восстанавливать. Это ага. наши улицы Буденного, Горького. Это наша улица, которая в народе называется Безымянная, но она на самом деле так и есть. Она идет за поселковым советом вверх до Олимпийской, возле садика. Это улица Шахтерская, это улица Крымская, это э, те улицы, по которым в свое время велся газопровод, то есть было порезано свартное ага. асфальтное покрытие, и его сегодня необходимо восстановить. Потом мы переходим на нашу киндейку, у нас тоже есть ряд улиц, такие как Фурманова, 1 мая, которые надо восстанавливать, и ряд других улиц. Это уже сегодня просчитано, ведется сейчас подготовительная работа по формированию смет, по проведению экспертизы и получению декларации на эти виды работы, и постепенно это будет реализовано в жизни. Игорь Юрьевич, мы побывали днями в Антонівце, и сразу увагу на На естетичний вигляд будинків на кожному будинку адресна табличка новенька, такого навіть немає. У Херсоні погодьтеся, розкажіть, скільки їх встановлено, та навіщо установили порядка 300 табличок, адресних табличок. Це таблички з названнями вулиць. Встановили їх по одній простій причині: по причині того, що люди жалувалися в посілковий совет на те, що скоро вони можуть знайти вулицю. Ми бачили. Наша милиция не может найти улицу, не зная названия, потому что, как правило, у людей не у каждого на доме есть табличка с названием улицы и с ее номером. Мы решили как бы, длинные улицы обозначить в трех местах, короткие, в двух местах в начале и в конце, чтобы скорая помощь, чтобы милиция могли заехать на эту улицу и зная где эта улица расположена где она находится. Я хочу отметить, что это надо было сделать еще давно, потому что потребность в этом на самом деле есть. Но учитывая, что мы работаем в рамках бюджетного законодательства, к сожалению, наше желание сделать что-то быстро не всегда соответствует бюджетному так, законодательству, потому что есть процедура оформления документов, прохождения экспертиз, деклараций и многое другое. Но тем не менее сегодня эта работа практически завершена, нам осталось в поселок молодежный установить таблички. Ну там буквально на 2-3 дня работы, я uh -huh. думаю, наша коммунальная служба это сделает. Может well, быть, видвук позитивнее, так, жителей? В большей степени позитивный, но, учитывая наш менталитет, люди говорят: а почему вы мне на двор на калитку не поставили, я хочу, чтобы вы мне Кожа поставили, хочется. другие говорят, а я не хочу, чтобы вы мне ставили, поставьте в другом месте. Но это специфика, это частный сектор, но тем не менее, это не проблема. Uh -huh. Самое главное, что таблички есть: куда ехать скорой помощи, на какую улицу они это смогут увидеть. І доїхати, і mm -hmm. добратися на вузов. Дякую вам, Ігор Ігорічу. Ми анонсували, що ви будете гостем у нашій студії. Тож запитання від жителя Антонівки, будь ласка, дивимося на екран. Ігор Ігорі, я би хотів узнати, коли буде у нас світ? На Павліка Морозова у нас світу взагалі нету. Ось так люди цікавляться, коли ж буде освітлена саме ця вулиця. По состоянию на сегодняшний день, на февраль месяц, у нас прошло полных три месяца рабочих. То есть, по сути, один квартал у нас завершился. И я считаю, что мы, в принципе, сделали достаточно много работы в этот промежуток времени. Мы сформировали бюджет, его утвердили и приняли. Мы сегодня провели полностью инвентаризацию всех улиц, которые требуют ремонта наружного. Освещения. Я ага. хочу отметить, что у нас порядка 147 улиц в целом на территории Антоновского поселкового совета, не считая улиц Восточных. Это только те, которые числятся за Киндейкой и за Антоновкой. Из всех этих улиц установлено порядка на всех этих улицах установлено порядка 1400 светильников наружного освещения. То есть это физически необходимо было сесть в машину, проехать вечером, когда эти улицы освещаются, ага. и посмотреть, какой фонарь требует ремонта и в каком месте. То, что касается вопроса, который мне задали, и капитального строительства ремонта наружного освещения, хочу ответить следующее. В первом квартале мы планируем осветить улицу Лермонтова, которая идет у нас в Антоновке, начиная от... Как бы, часть асфальтной дороги, которая идет за после этом кладбищу, осветить две улицы Пирогова, это вокруг церкви нашей Антоновской, осветить пешеходную часть улицы, которая идет от Буденного до переулка строителей, потому что эта улица не проездная, но по этой улице очень много идет пешеходов, которые спускаются с верхней точки Антоновки и ждут маршрутки на улице Буденного. То есть это основной приоритет, который мы планируем. Непосредственно улицу Павлика Морозова, о которой прозвучал... Ага. Вопрос Проблема буде ця також вирішена, так? це також так? Робота ведеться і це фінансування. Ігоріч, жителів Антонівки та Кіндійки раз обговорювали тему прокладання центральної каналізації. Яка ситуація сьогодні? Чи дійсно це важливе питання? На Насамперед вопроси дуже серйозний. Вопрос не одного дня. Многие, э, скажем так, пессимисты могут сказать, что это утопия, что невозможно этот проект реализовать. Хочу немножко вернуться в историю и сказать о том, что когда мы вели газ в Антоновку, все кричали, что это нереально, газа в Антоновке не будет, проект, который невозможно осуществить. Но тем не менее, сегодня Антоновка газифицирована на 100%, и у каждого человека есть газ. Что касается э, вопроса центральной канализации и дренажной системы, ливневок наших, ага. проблема очень актуальная. Почему? Потому что как только идет оттепель, тает снег, вся эта вода уходит в грунт и поднимается у людей в подвалах. Помимо этого, все выгребные ямы, учитывая специфику того, что люди не все их выкачивают, есть много проблем связанных с тем, что кто-то поставил кирпичи, кто-то положил шины, все эти нечистоты уходят опять же в землю, попадают куда? В грунтовую воду, которую мы с вами все потом пьем. Я хочу сказать, что когда опять же идет оттепель, вода и вода поднимается, и поднимаются, соответственно, эти все нечастоты в этих выгребных ямах. Я хочу сказать, что этот проект очень серьезный, и он реально может быть реализован. Для того, чтобы его реализовать, мы предусмотрели в нашем бюджете финансирование на проведение проектных работ ага. по проектированию центральной канализации. Я буквально вчера встречался с руководством Горвода Канала, мы как бы, в рабочем формате обсудили эту проблему. От, решили оттолкнуться от, того, от момента того, что не, нам необходимо заказывать съемку коммуникации от некоторых улиц, где будут проходить центральные коллектора, э, определились с тем э, проектантом, кто будет делать этот проект ага. нам. Это будет э, та же организация, которая проектировала для Горводоканала центральный водогон, который идет э, от Антоновки на город Херсон. Хочу сказать, что на самом деле да, проект дорогой. На самом деле этот проект, который бюджет Антоновского поселкового совета самостоятельно не вытянет. Но когда он у нас будет на руках разработанный и будет готовый, я всегда смогу постучаться в двери как мэру, как губернатору, как в обл раду угу. с просьбой дать дополнительную субвенцию на реализацию этого проекта. Министерство инфраструктуры и развития всегда сможет выделить целевые средства на реализацию этого проекта. Надо делать первый шаг. Я не говорю, что это будет у нас в течение года. И мы сможем все это сделать. Первый шаг будет сделан, и мы будем искать под него финансирование. Что-то, я думаю, мы закроем с нашего бюджета, с бюджета Антонского поселкового ага. совета, для того, чтобы начать. А потом уже, я думаю, что все подключатся, потому что этот проект в первую очередь экологически важен. До нас ще надійшов телефонний дзвінок. Пані Марію цікавого питання незаконного будівництва та самозахвату земельної ділянки на вулиці Дніпровська, 72. Це теж така скандальна тема. Розкажіть, що там відбувається. На самом деле тема скандальна. Поселковий совет ще з 2012 року обращається во всі інстанції від Генеральної прокуратури, закінчуючи екологічною прокуратурою, районною, міліцією, куди ми только не обращалися. По поводу цієї скандальної застройки, як з губернатором Херсонської області. Спустя почти 4 года ага. есть определенные результаты. А в частности, это подан иск в суд. Иск подала наша Херсонская областная прокуратура, была инициатором, подала, соответственно, городская прокуратура, по закону так положено, в интересах государства на предмет сноса незаконных построек по улице Днепровской, 72, где есть элементы самозахвата земли. Это первое. Второе. В первом заседании, которое уже состоялось, э судья Днепровского районного суда вынес, э вынесла ухвалу про обеспечение позову и э запретила вичужение майна и за майной делянки по, да по данной адресе Днепровска, 72. Ага. Я думаю, что этот вопрос рано или поздно рассмотрится, будет в, этом, в этой проблеме поставленная точка, и то, где есть самозахват захват земли и незаконная застройка, они должны быть освобождены. Це закон придус маю там, де є госакт сахти построенный дом на основании його собственности на землю, то безусловно, мы ми с вами понимать, що этого не буде. Но самозахват освободить он обязан. Ну і одне із на таких болючих питань жителів Антонівки, Кіндіїки навіть Херсона це відсутність світлофора біля 18-ї школи, дивлячись на матеріал, який ми відзняли вчора. Дійсно ситуація погана, як скоро буде там світофор, і на якому етапі саме його встановлення. дети идут в школу, как им переходить? Ты, действительно, потребен светофор. E -e, светофор это проблема актуальная, проблема это не новая. Мы очень долгое время бились для того, чтобы получить разрешение на установку этого светофора. Uh -huh. Я вам скажу, что у нас проблемы были начиная от нашего областного ГАИ, заканчивая городской архитектурой. Почему? Потому что никто из них не давал согласования на проведение этих работ, установку светофора. Архитектура нас откидывала, говорила о том, что это улица магистральная, на магистральной улице не предусмотрена установка светофора. Работники ГАИ, соответственно, ссылались на архитектуру, также говорили, что на магистральной улице невозможно установить светофор. Но путем переговоров рабочих встреч эта проблема была решена, мы получили все необходимые разрешения от контролирующих инстанций на Установку этого светофора. Мы предусмотрели в бюджете 2016 года порядка 550 тысяч гривен на покупку этого светофора, обустройство пешеходного перехода. Ага. и Мы хотим сделать пешеходный переход бело-красный. Есть сегодня новая технология это. Как мы привыкли видеть, резиновые пешеходные переходы, покрытия как резиновые. Но на самом деле пластик, который за счет температуры укладывается на асфальтное покрытие. И у нас будет нормальный бело-красный пешеходный переход в этом районе, в, отнош... в районе 18-й школы. Помимо этого, будут поставлены дополнительные отбойники со стороны дороги, для того, чтобы не было несанкционированных перебеганий этой проезжей части и установлен сам непосредственно светофор. Помимо этого сегодня сделанная полностью топосъемка на этот участок, получены уже от облэнерго тех условия на подключение электроэнергии к этому участку. Сейчас ведется работа по проектированию. Даного світофори ага. і подрящик общитує так з своїх робот. Тобто до кінця року вже він має бути? Я думаю, що має бути до початку літа. Ось така гарна. Думаю, новина. Ігор, не секрет, що в Антонівці є не лише ваші прихильники, але й люди, які не задоволені вашою роботою. Ну, це зокрема колишні кандидати на вашу посаду. І головний акцент, що бюджетні кошти плануєте витратити не на потреби. Чи варто хвилюватися людям? Я хочу на цей питання відповідати е, Немножко жестко и, в моем понимании, правильно. Время революций давным-давно прошло. Все революции, которые у нас произошли, боролись за одно, получили на самом деле другое. Курс доллара, который сегодня уже за 27, получили стоимость одного кубического метра газа по 7,20, сейчас дорожает электроэнергия. Уровень жизни у наших пенсионеров по состоянию три года назад когда пенсии были 150 долларов, при старом курсе 8, то сегодня у наших пенсионеров пенсия 50 долларов по новому курсу. Как им сегодня прожить? И когда я говорю и смотрю на этих критиков, общественных деятелей, которые прикрываются ширмой революции, которые прикрываются жертвами, которые были на Майдане, это просто для меня циничные люди. Последняя сессия городского совета, на которой я присутствовал, показала, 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 что у нас в городе полное безвластие. Сегодня городские власти, в частности в лице мэра, должны обеспечивать нормальную работу депутатского корпуса, должны обеспечивать охрану общественного порядка на сессионном заседании. А так получается, какая-то одна психически больная активистка выбегает, кричит, обливает краской кидается ушами от свиней срезанных, другие выбегают с бубном, с дудкой, начинают будоражить людей. Да что это такое? Ну мы же с вами не в цирк пришли. Мы пришли на сессию городского совета, которая должна принимать решения, которые важны для города, важны для каждого человека, для того, который хочет получить приватизацию, для тех предпринимателей, которым надо сегодня продлить договора аренды, для того, чтобы они оплачивали деньги в бюджет. С таким бардаком просто-напросто никакого порядка и толка не буду. Эти люди, которые постоянно критикуют, постоянно создают негативное общественное мнение, на самом деле в своей жизни ничего не добились. Это люди, которые сегодня нигде не работают, как правило. У них куча свободного времени. И они решают а таким образом расшатывать ситуацию. Они пришли, покричали, покричали, думают, что власть с ними будет идти о чем-то договариваться, чтобы они дальше не бегали, не кричали, в размен этому давать им какие-то места в горосполкоме. То, что мы, собственно, и видели, когда поназначали некоторых активистов, там, советниками мэра, назначили их где-то в какие-то коммунальные предприятия и так дальше. Но разве это правильно? Власть не должна э, на эти моменты смотреть сквозь пальцы. Должен быть обеспечен порядок общественной в сессионном зале. Должны представители милиции, новой полиции сегодня, да. смотреть за этим за всем. А если мы будем с вами жить в формате того, когда улица правит всем, мы ничего с вами не получим. Никто из этих активистов не знает ни бюджетного законодательства, никто из них не понимает, как проходят процессы работы того же ЖКХ. Как профинансировать ремонт того же лифта или ремонт той же дороги? А самое основное, что они не понимают, как заработать в бюджет эти деньги. Потому что бегать, кричать, это одно. Обеспечить выполнение бюджета и перевыполнение бюджета, Но это же совершенно другое. Ты пошел на выборы, как бы был период политической борьбы, проведи эту борьбу честно, не поливай никого грязью, я приведу свою неоднократную кампанию в городской совет, когда я избирался на должность херсонского городского головы. Я провел кампанию, никого не поливал грязью. И это правильно, потому что это лицо каждого кандидата. Если кандидат без совести, без чести, как говорят, без рода и без племени, то он будет себя вести так, как ведут сегодня себя так называемые активисты, прикрываясь ширмой Майдана, демократии и независимости. Разве эта демократия была на сессии городского совета? Назовите хоть одну страну мира, где такое может происходить. Мы стремимся в Европу, гарант декларирует принципы европейского развития, а на сессиях мы видим просто-напросто анархию, какое-то средневековье. Так давайте завтра каждый депутат будет приводить себе по 10 человек в физохрану и выбрасывать одних активистов в других. Что же это будет? Это бардак будет. Дякую вам, Игорь Игоревич. Моя надеюсь что вы будете частым гостем нашей студии. Будьте пожалуйста, ваши пожелания всем жителям Антоневки, Киндейки и Харсоидзе. Пожелания одни. Слава Богу, у нас уже пришла оттепель, погода на улице плюсовая. Я желаю настроения хорошего всем, чтобы никто не болел, потому что грипп у нас сегодня, эпидемия очень ходит по городу, надо следить за своим здоровьем. Ну и самое главное, чтобы все всегда улыбались и знали, что у нас будет все хорошо. Потому что мы достойны того, чтобы мы жили лучше. С вами была программа «Диалоги». Гостем нашей студии был глава Антонівської селищної ради Игорь Семенчев. Не примыкайте, до встречи в эфире.